Зашли на небольшой островок в центре лимана. Ну, буквально, может быть, метров 10 он в диаметре, этот островочек. И тут мы видим гнезда речной крачки. Речной крачки. Вот яйца. Вот такое гнездышко красивое. Конечно, они... Вот, гнездышко, 2 яичка. Два таких красивых, пестрых яичка пятнистых, похожие на перепелиные. Но это яйца крачки. Мы аккуратненько, чтобы не наступить, смотрим под ноги. Подожди, Никитка. Подожди, аккуратно. Нужно посчитать, сколько здесь гнезд. Вот еще гнездышко с одним яйцом. Но в основном тут, да, тут 2 яйца, по 2 яйца в основном. Да. По 2 яйца, вот такое гнездышко. Красивое, так сделано. Немножко оно приподнято. И сухая трава. Такой неглубокий лоточек. Вот 2 яичка. Но мы не будем их разбивать, мы не будем их трогать. Куда-то мы аккуратненько посмотрим. И Никита, мой племянник, со мной, и покинем эту территорию. Ну вот в основном по 2 яйца. А вот гнездышко такое красивое. Тут 3 яйца. И сколько мы гнезд насчитали? Считай, Никитка. Островок в диаметре метров 10 всего лишь. И тут мы видим гнездящихся. И, конечно, мы не можем здесь не заметить птенца. В пушку весь он притаился, спрятался от нас. Думает, мы его не видим, а мы его прекрасно видим, птенчика. Вот он какой у нас. Вот птенец. Мы его аккуратненько возьмем, посмотрим. Птенчик крачки. Вот он какой. Симпатичный, красивый птенчик. Да, лапочки у них с перепонками. В отличие от у куличков нет перепонок. А вот у птенцов чаек и крачек у них есть. Сколько ты насчитал? Так, мы тут одного птенчика. Смотри под ноги, не наступи на птенца. Потому что они так прячутся. Вот он, красавец. Вот он, наш хороший, наш замечательный птенчик. Пойдем дальше. Сколько ты гнезд насчитал? Ага, тут еще гнездо. Смотри, 2 гнезда подряд. 3. Так, по 3, вкладки по 3. По 3 яйца. И к самой кромочке воды 2 яйца. Ну, наверное, они еще поднесут. И второго птенчика мы видим чуть помладше птенчик. Вот он сидит в траве. Хороший. Вот он сидит. Затаился. Спрятался. Да, ротик открыл. Хочет нас клюнуть. Мы его на место посадим. Сколько насчитал? Да, кладки по 2 яйца, это еще одно яичко должны поднести. Обычно у них 3 яйца. Еще красивые. Перепелиные по размерам и по форме. Похоже. Так, я от тени уйду.
виду. 2 птенца мы обнаружили. Да, достаточно плотно гнезда расположены. Ну, буквально 80 сантиметров или в метре друг от друга встречаются 2 гнезда. Довольно-таки дружные птички. А тут одно яйцо. Еще не полная кладка. Ну вот такой биотоп характерный, солеросы, злаки галофитные. И достаточно им для того, чтобы здесь гнездиться. Ну, вокруг водичка, это островок. Лишь они предпочитают острова, поскольку это уменьшает опасность попадения на эти острова каких-то хищных млекопитающих, типа енотовидной собаки или лисы. И они успевают вывести потомство. Ну вот только 2 птенца пуховика мы обнаружили и множество гнезд. Сколько ты насчитал гнезд? 26, но я думаю, это не все. Да, какие-то мы, конечно, можем не заметить, потому что они достаточно могут быть замаскированы. Но тут одно яйцо и гнездо недостроенное. Ну, конечно, наши крачки, они подняли панику, пытаются нас клюнуть. Ну, конечно, они думают, мы будем кушать их потомство. Но мы не такие. Мы биологи-натуралисты. Мы аккуратненько зашли на островок, чтобы исследовать его. Есть такое приподнятое плато небольшое из грязи, кочка. И на кочках мы видим проклевывающийся, по-моему. Проклевывающийся. Вот оно проклевывается. Проклевывается. Яйцо проклевывается. Скоро мы слышим писк из-под скорлупы и дырочку. Скоро появится птенчик. Вот еще. И вот совсем маленький. Тут их было. А ну давай. Это, наверное, вот только что вылупившийся. Вот такой он. Только что вылупившийся. Он убежал просто. Вот, наверное, из лотка. Это не трогай. Это не трогай. Может, они начали только откладывать. Так. Вот это вот птенчик только что вылупился. Наверное, братик или сестричка вот этого, который еще находится под скорлупой. Но мы его все равно посадим на то место, где мы его нашли, чтобы мало ли, что вдруг он не из этого яйца, не из этого гнезда, хотя, скорее всего, он отсюда. Вот один еще не вылупился, а тут уже малыш. Так, аккуратненько, чтобы не раздавить, не растоптать ничего. Вот такой вот интересный у нас получился. Так, напоминаю, что сегодня 10 июля. 10 июля. Спасибо вам большое за внимание. До скорой встречи.